Мы хотели поблагодарить тебя, Наташа, староста наша Наташа Дудка, хотели поблагодарить тебя за твою поддержку, терпение, помощь и всего тебе самого-самого лучшего. видели его во сне. Этот день звучит в наших сердцах торжественной, радостной, яркой мелодией. В эту мелодию вливаются ноты грусти. Мы уходим и понимаем, что ничего уже не не изменить, не повторить. Все, кто сейчас в этом зале, вы ведь всегда были рядом, всегда хотели нас понять, а мы иногда этого не понимали, и обижались на вас. Простите нас за это, ведь мы были такими глупыми. Мы всегда будем помнить обо всем, что вы сделали для нас. Мы всегда будем готовы поделиться с вами нашими достижениями, будем готовы прийти на помощь, когда это будет нужно. В наших душах остается мелодия сегодняшнего дня, та самая торжественная, яркая, с нотками грусти и сожаления. И эту мелодию мы посещаем вам. Взгляд и цвет одной игры. Не забудь мы, что ты была, Не вернешься к нам ты никогда. Помни, лица ли нам в открытках, двери здесь для вас всегда открыты. Значит, мы переписать обложки, Переснять сцены диалоги, Из сюжетов вычеркнуть так много. Это день наш детство все уносит, Про искусство сейчас никто не спросит. Это получилось не случайно. Мы вместе. Грусть. Мы сделали новый шаг в своей жизни. И пользуясь случаем, хочу сегодня сказать сегодня праздник еще у одного прекрасного человека моей бабушки. Бабуля, с днем рождения, я тебя люблю. Илоночка, ты наша самая лучшая подружка, и мы тебя с Сережей поздравляем с твоим выпускным. С праздником, Илон! А зараз мы прощание наступаем и для П-41 группы. Родина. Проте...